И всем привет, дорогие друзья! С вами снова Данила. Сегодня у меня будет переобзор на моем канале, ребят. Пер первый переобзор на моем канале. Мода. На. Помните, я обозревал мечи Ситхов. Наверное, кто смотрит меня, знает, о чем я. И давай. Да, долетела. А в чем, собственно, заключается переобзор? А в том, что я не сказал. Оказывается, я теперь знаю все про эти суперские силы. А, ну, давайте я возьму, ладно, зеленый меч Джедаев. И, ребят, вот, если мы зажмем Shift и пробел, видите, у нас заполняется Jump Level. Опустив, мы высоко прыгаем. То есть, вот вы видите. Но сначала, я думаю, лучше зажать Shift, потом пробел. А давайте попробуем наоборот. Сейчас, пробе... Сейчас подожди. пробел и Shift. Но видите, он прыгает, то есть это как-то не очень эффектно смотрится. Лучше Shift и пробел. Так можно, кстати, парить. но не не совсем эффектно. Также если мы нажмем Shift и нажмем на левую кнопку, когда меч так, если ничего не будет, а если мы нажмем включенный меч и, то получается, что мы его кидаем и он обратно успешно. Вот смотрим, Shift и зомби, там уже нету свина хаморы тут растут В чем, собственно. И в общем, еще что я хотел сказать: самое, просто самое вот этот плащ, он быстро ломается. Вот этот плащ, он, по идее, должен быстро ломаться. И он реально в него не так быстро, но он ломается. Чтобы сократить это, я, ребят, предоставляю вам вашему вниманию зачарованный э, э, этот, кто он плащ ситхов. Он гораздо лучше, потому что он на прочность. И также, ребят, можно зачаровать не только это, но можно еще и зачаровать, получается, что... Даже, ребят, да, можно зачаровать даже меч. То есть, этот меч у нас был 8 урона, стал 18, этот... То есть, можно зачаровать только этот, и, по сути, по идее, должно получиться правильно. Этот меч всего лишь 12 урона, а у этого аж 14. И мне кажется, так было более бюджетно. А еще, если наш заговор огня, давайте... Просто вот этим мечом я не люблю играться. А вот этими, в принципе, люблю. И давайте я попробую заспавнить. Давайте сейчас мы на планете Мустафар. В Аду. Да, мы на планете Мустафар. А сейчас, я думаю, нам отправиться на... Не совсем... Татуин. Но как бы типа Татуин. Ребят, мы на планете Татуин. Но это... Как вы поняли, это наш... Ага... То есть он к нам близко не, не подойдет. Ну, я так думаю, по крайней мере. <с> То есть я на шафте его смогу ударить. А мне вот интересно, только ну если я подожгу индермана. Я так понимаю, у него нету этого эффекта. Ой-ой-ой. Я его убил. Я его убил. Ну-ка, стойте, смотрите. Да, это работает, и меч к нам возвращается. Ну, дракон получил по сапатке и не решил на меня нападать. Ну, естественно, они не долговечные. давайте я попробую докинуть эндерпёрл туда. И нет, я упаду сейчас. Да, больно буду. А, точно, у меня же есть супер прыжок, я могу которым воспользоваться и начать сломать этот портал. Мне вот интересно, я смогу допрыгнуть на вот эту статую, а вот на эту... Фу! Я его сломал, нет? Но лично тот сломал. В принципе... Да, он загорелся. А дракончика я-то не вижу как раз таки. Ну, в принципе, дракон и не должен быть на Татуине. Не долетел я. Сейчас долечу. Мне ровно не хватает одного блока. Ну, в принципе, ладно. А как эффектно я бегаю тут? Кого-то убил. А, кстати, из лука попасть нельзя, а вот кинув меч, типа как джедайская ловкость, мы сможем его попасть. Видите, мы попадаем. То есть, если вам туда идти лень, вы... Даже если будет эндермен, вы можете докинуть в него меч. Ну, а также мечи можно очаровать, можно очаровать все предметы. Без исключения. И, в общем, на этом мой переобзор закончен. Я добавил все силы к нему, я продемонстрировал. Ой, испугал меня. Олень. Оп! А, вот теперь успел. Сейчас я ему отомщу. Ой! Я его убил. Да, он уже не придет ко мне. И последний портал он, да, закончим. И да, его я сломал без проблем. И давайте, наверное, прощаться уже на этом все. Ну, впрочем, с вами был Дарт Волл. Нет, да, у Дарт Волла вот такой вот вы все знаете. Ой, вернулся. <coughs> с вами был Дарт um, Вейдер, у него именно был вот такой вот меч, и, в принципе, давайте э, закончим серию, почему бы и нет, ну-ка, ну, да, он мне почти ничего не снес, ну и, в общем, всем спасибо за просмотр, всем пока, я надеюсь, этот Дарт Волк будет доволен, всем пока, ребят, спасибо за просмотр, поставь лайк, если... Ты считаешь мое видео таким переобзор нормальным? Если буду доходить до линии я буду чаще делать переобзоры. Ну а теперь, наверное, всем спасибо за просмотр. Всем пока, ребят. Теперь точно пока. Вот прям пока! Я сказал пока.